Бля, это вообще пиздец. Просто не повезло, что там ебаный Бристлбэк, на самом деле. Вот не Брист. Если бы были две хроны, я бы там расстрелял бы всех, нахуй, даже Бриста ебаного. Пайп. Пайп. Один пайп есть. Второй пайп, нахуй. Глиммер, блядь. Это пиздец. Немножко не стакнулись. Нужен шестой игрок, понимаете? В этой страте. Шестой игрок нужен, просто который может потанчить урон, ну, это подефать, блядь. И просто все остальные башни, это все. Это Маркварден, допустим. Ну, хотя, ну, Маркварден хуйня. Маркварден тоже что несу, просто шестого игрока дайте нам и все в команду. Бля, просто в смысле не дает блотикер. 30% вы вдумайтесь, бля. Чуть-чуть не хватило, не дожали. Вот вместо Зевса надо кого-то брать. Зевс неплохой, но вместо того, что они проканывают то, что смог надо брать. Это вообще какая-то невероятность, если честно. Просто невероятная игра, нахуй. Немножко не повезло. Чуть-чуть капельку вот. Вот капельку не повезло. Кто-то всегда с тобой должен стоять и драки не можешь. Это похуй, это вообще похуй на самом деле. Ну, неплохая стратка. Надо все эти стратки нарезать просто. Все эти стратки аккуратненько нарезать и зарядить, блядь. Еще завтра... А, нет. Короче, чё по поводу вообще ближайшего, так сказать, несколько дней. Можно мне потише сделать? Завтра стрима не будет, завтра мне на работу. Послезавтра вечером будет стрима. Типа, там, посидим, что-то поделаем, может, киномансера, может, что-то еще там придумаю. День рождения, типа, там, в ночь будет. И 1 апреля день рождения